знаете, сегодня мы внедряем проектное управление в системе госуправления, то есть государственные органы меняют свою практику, внедряют проектный подход и тем самым повышают свою эффективность и достигают конечного результата. Но, как вы знаете, в госаппарате у нас существует кнут, но пряника нет, да? То есть, образно говоря, инструмент мягкого подталкивания или какая-то дополнительная мотивация должна быть создана. И это международная практика. Сегодня Казахстан уже третий год подряд проводит национальный конкурс проектного менеджмента. Каждый год увеличивается аудитория. Project Management Awards конкурсы был жалпы ұлттық конкурс. Конкурстың басты мақсаты жобалық менеджментті дәріптеу және жобалық менеджментті мемлекеттік органда кеңінен қолдану. У нас 3 номинации. Это лучший проектный менеджер, лучший проектный офис и лучший проект. В рамках этих номинаций у нас еще и спецпризы. Лучший проект «Дружелюбный к детям». Это в связи с тем, что у нас этот год признан годом ребенка, была учреждена такая номинация. Еще номинация «Лучший проектный тренер», ТМ-тренер. И третья номинация – это в рамках реализации указа главы государства о дебюрократизации лучший проект, направленный на совершенствование деятельности госаппарата. В конкурсе участвовали не только государственные органы, а также квазигосударственный сектор, неправительственные организации, высшие учебные заведения. Основными организаторами конкурса выступают администрация президента, Академия госуправления при президенте Республики Казахстан, Министерство национальной экономики, Агентство Республики Казахстан по делам государственной службы, а также Союз проектных менеджеров. Также хочу отметить коммерческий фонд экономических исследований. Официальным партнером в этом году был национальный управляющий холдинг «Байтерек». В этом году поступило более 200 заявок от 60 организаций. Больше половины – это государственные органы. Но в этом году также активно принимали участие высшие учебные заведения, квазигосударственный сектор, бизнес. Сердцем нашего проекта, конкурса, были наши уважаемые асессоры, а также команда проекта. Сегодняшнее интервью я хочу именно посвятить им. Хочу рассказать про асессоров, какую они работу проделали, а также про команду проекта. Мы получили 69 отчетов. Эти 69 отчетов оценивали 28 асессоров. Хочу рассказать подробнее про оценку отчетов. Как проходит ассессмент? Сначала каждый асессор проводит индивидуальную оценку. Затем они совместно проводят совместную оценку. После совместной оценки они проводят виртуальное интервью. Задача виртуального интервью – задать еще больше вопросов и узнать про проект больше. У нас была очень ответственная задача в этом году – это подтвердить или опровергнуть оценки асессоров. Но нужно отдать должное асессорам, подошли очень тщательно к оценке всех проектов, поэтому жюри осталось только подтвердить. Завершился проект Казахстан Project Management Awards 2022. Это уже традиционный конкурс, который объединяет проектных менеджеров, конкурс, по итогам которого проводится форум, где обсуждаются профессиональные вопросы по дальнейшему развитию проектного менеджмента. То, что мы завершили этот проект KASPMA удачно, это не заслуга одного человека, это заслуга всей команды. В этом году в рамках проекта KASPMA рассматривалось около 20 различных участников в рамках нескольких номинаций. Процесс оценки был достаточно прозрачный, простой. Мы решали любые проблемные вопросы, которые вызывали какие-то споры путем голосования. Как я ранее говорила, сердце конкурса – это наши асессоры и наша команда. Давайте теперь про команду расскажу.
Основная часть команды – это сотрудники Академии госуправления при президенте, начиная от Ерлана Куанышевича, заканчивая до меня. Менторами проекта были Жанар Алимжановна и Маргулан Галымбекович, а также Центр развития проектного менеджмента. Хочу поблагодарить Центр маркетинга и коммуникации Академии во главе Гузда Маратовны, которая выступала в проекте как координатор, а также всю ее команду. Дорогие победители, участники конкурса Каспий Мэй 2022, желаю вам не останавливаться на достигнутом. Вы большие молодцы, но, как говорится, всегда есть куда развиваться. Давайте встретимся в следующем году и будем наблюдать за результатами ваших дальнейших успехов. Хочу поблагодарить организационный комитет конкурса, Альтер Мангельдиевич, Ерлан Куанышылы, Жанар Алимжановна, Азамат Сагатович, Илона Альбертовна, Салтанат Дьясовна, Маргулан Галымбекович. Спасибо вам за поддержку и за доверие.